Работник паспортного стола Копольского райотдела НКВД Викентий Дроздович во время немецко-фашистской оккупации в августе 1941 года создал по заданию партизан подпольную организацию. С июля 1942 года стал командиром взвода отряда имени Котовского партизанской бригады имени Ворошилова. Сотрудники органов внутренних дел принимали активное участие в развертывании и ведении партизанской подпольной борьбы в тылу вражеских войск, передавали партизанам и подпольщикам опыт разведывательной и контрразведывательной работы, конспирации и связи. 3 декабря 1942 во время карательной операции гитлеровцев против партизан в Лавском лесу взвод Викентия Дроздовича в районе деревни Клетище в течение 4 часов вел жестокий бой с намного превосходящими силами противника. Теперь у нас 76. Утром 22 июня 1941 немецкая авиация совершила налет на город Волковыск. Милиционеры Волковыского районного отдела НКВД Петр Косила и Павел Семенчук находились на посту по охране Волковыского районного отделения Государственного банка. Когда здание загорелось, старший милиционер Косила принял решение эвакуировать деньги в Минск. Милиционеры и кассир погрузили в машину 6 мешков с деньгами и направились в столицу. Во время бомбежки колонны оставляли машину в кустах, а сами падали на землю. На следующий день шофер заявил: машина неисправна, дальше ехать не могу. Вместе с водителем ушла и кассир. Милиционеры с трудом нашли машину и направились в Могилев, так как на пути к Минску был разрушен мост. В Могилеве деньги не приняли и направили их в Шкловское отделение Госбанка. Я не поняла, что за история с деньгами? Оперуполномоченный уголовного розыска Жабинковского районного отдела НКВД Алексей Дмитрук после оккупации территории района возглавил диверсионную группу партизанского отряда имени Чернака. В конце 1941 года группа партизан во главе с Дмитруком недалеко от шоссе Брест-Ковель обстреляла вражескую автоколонну солдатами. В результате несколько машин военнослужащих были уничтожены. Возвращаясь с боевого задания, отряд наткнулся на засаду немецко-фашистских захватчиков, и в результате перестрелки командир группы Дмитрук погиб. Загорелся банк, и они решили бабки эвакуировать. И побежали, потом машина поломалась. Понятно. Поняла. Друзья. Ну мы прям все уже не сможем вам записать. Вы уж как-нибудь придите, как-нибудь сами тут дослушайте. Мы с удовольствием бы, но мы, к сожалению, не успеем. Не такие харизматичные здесь эти, да? Не статуи, нет. Сценки. Смотри, какой крутой.